Где-то небо коснулось земли, а я вижу Россию голодную, ту, что войны убить не смогли. Ее стоны под стать журавлиному, тяжко сердцу от утренних слез. Оживить бы Россию блинную, опростать ее душу от слез. Пусть прозрится от мути зеленой, приподнимет голову ото сна. Никогда ей не быть покоренной, всему миру спасение она. Знаете, я счастливый человек. Я сегодня встретил своих сестер, двоюродных, троюродных, даже не знаю, но, наверное, троюродных все-таки, но мы в детстве росли вместе, и они пришли сегодня на этот праздник. Я хочу им прочитать вот такой стих, потому что мы жили, это отдыхали и жили в деревне в одной. Я малую родину заново готов восхвалять в стихах, она для меня как зарево на вздыбленных облаках, она для меня как песня, что слышится в тишине, она для меня как лестница в прошедшие лучшие дни. Деревня моя родная, рязанщины лоскуток, страна полустепная, сокой поперек поясок. Неверова рядом Сусова, а дальше Бычково легло. Ох, детство мое босое, как быстро оно утекло. Но память за нозой болью нет-нет, да напомнит о том, на Тумскую колокольню взлетишь вдруг распахнутым днем, то вдруг по лесам, по болотам, за клюквой, брусникой пойдешь. У тропки чуть-чуть с поворотом воды из ключа зачерпнешь, и так защемит в сердце что-то, как будто коснулись души. Пью мед детства милого сотовой, когда возвращаюсь в ту жизнь. Поэтому все средства, которые будут приобретены или получим мы от продажи вот этих книг, книг сонетов, они поступят в фонд ветеранской нашей организации, который сейчас создает памятную плиту нашим поэтам, не поэтам, а дипломатам, ушедшим на фронт. В начале войны. И погибли они там. Мы сейчас делаем своего рода памятники. В этой связи я прошу вас поддержать нас и приобрести книжки, которые будут вам предложены потом. Вот. А сейчас я хотел бы предложить это прочитать, еще одно стихотворение и попросить потом спеть на лауреата многих международных конкурсов Николая Семенова, он же солист Государственного академического большого театра. Сегодня в гостях он у нас. Взгляни хоть раз, развей мои сомнения, позволь моей надежде жить, я отдал все и жизнь без сожаления за взгляд любви, за тоненькую нить. Взгляни хоть раз, твой взор так много стоит, мне без него невыносимо быть. И день, и ночь беззвучно сердце ноет, когда ему так хочется любить. Взгляни хоть раз, уйми потоки страсти, они так жгут и летом, и зимой. Ты мой кумир, в твоей Господней власти не загубить рассудок бедный мой. Взгляни хоть раз. Thank you.